На початку літа рятувальники провели акцію запобігти врятувати допомогти у дитячих садках міста Донецька. Під час літньої спеки нагадати дітлахам про правила пожежної безпеки було дуже доречним. Тож давайте поглянемо, чим запам'яталась зустріч рятувальників та дітлахів. Дітя, а ви знаєте, чому виникають пожежі? Як ви думаєте? що спички... Ні грушка. Правильно, с пічки ємі не. Не грушка. молодці. Кто услышал запах гали, сообщает о пожаре. Это я, это я, это все мои друзья. Я! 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 По очереди. Давайте по очереди. Хорошо? Кто будет расспрашивать? Дай мне. Эй, теперь включай. Пожарный. Дай помидор. Мне понравилось играть с мячом. Мне понравился руклашка. Спички нельзя брать, иначе будет пожежа. Пожары приедут и все потушат. Мне понравилось сдохется. Ну, безусловно, конечно, и мы в своей работе проводим уроки по основам безопасности жизнедеятельности. И, и дома родители тоже рассказывают много и беседуют. Но когда еще приходят люди посторонние и дети знакомятся, и это, безусловно, они еще и из этого источника почерпывают много знаний полезных. И вы могли убедиться, что дети действительно у нас активные, много знают и очень доброжелательно встретили и вас, Юля, и вашего друга. Поэтому мы всегда рады вам. Приходите еще с такими уроками. Спасибо большое за подарки.